что сейчас кого выбирают, какие процессы сейчас происходят в Минкурте, чтобы с министром, чи... Ну, похоже, и... назначение будет после есть, на этой неделе еще ничего не будет. Он сказал, что, вторник, думаю, что вторник, в октябре. Да, во назначения. Да, нужно уже иметь на увазе, кого, например, или делать массовый опыт, кого... Я диеты? Это зараз говорить, что ты как Можно это на то Еще раз повторяю, речь и назначенных с будут, скорее всего, во вторник. Соответственно, ознакомиться с нашими предложениями он должен в понедельник. Поэтому вы, предлагаете, конечно, тоже за мы, мы можем, мы можем информировать министра о том, кто сообществу кажется опасным, кто сообществу кажется полезным. Больше пока реальность. Мы не знаем, но кто-то из этих людей обязательно попадет. Речь будет еще об бадиозных людях, которые так или иначе будут рассматривать. Подозрения в, в участии в коррупционных схемах, у кого-либо вы можете так описать. Есть подозрения в участии в коррупционных схемах. Вряд ли можно употреблять ну, прямое слово там, «участие» или слово «профессионер», если можно не доказать. Всё есть да. Да. Я, я бы хотела очень проинформировать сегодня, это уже не касательских киношников, но вот наша обсуждаемая тема. Сегодня, когда у нас была сцена рабочей группы, пришла Вася Островская вытрас, немножечко, а потом ее попросили к министру, и министр пришел и подтвердил, что он идет с ней переговоры на предмет того, чтобы назначить ее замом или первым замом. Вот это информация свежая из того, что происходит. А скиба сегодня был? А скиба сегодня был. И скиба еще, да? Он Наверное, мы можем у него спросить. Ну, то есть, смотрите, господа, я понимаю, что это не лучший способ и правильно володя говорит, что нужно придумать схему, чтобы это не было там номер телефона не в телефоне, да? пока это вот такой. У нас еще есть Фома, который почему-то перестал к нам ходить, у которого тоже есть там телефон, и он напрямую. Ну, он не говорит, как, что он с не с будет этим заниматься. Он просто он был за и, и он, и, он не будет точно функционировать. Да, сами... Фома отказался. Ну, вот это давайте без него. Скажите, скажите. Я про ассамблею говорю. Я же и говорю про Вот именно ассамблея выступала на студенческом канале. Давайте этот тоже вопрос обсудим, чтобы мы понимали, что Потому что если с нами ассамблеей работают, то пускай работает. Я говорю, что говорю, я говорю, yeah, да. да. а, да. да. мы не понимаем, какие я а. а а, Да, и давайте говорю, вот вот. чтобы мы понимали. Давай <связать> за... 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 предложение его обратили, да, и да, с ним поговорить, что он варит, потому что Мы да, его, его здесь не видим, но он, вы видели, но он выступает в да, виде Это не очень корректно. Давайте его предложение. Спасибо. Друзья, поэтому пока временно есть вот я прошу тебя. Смотрите, пока временно есть вот такой способ общения. Можем его придумать. Давайте продумаем я с удовольствием откажусь общаться по СМС с министром. Лично мне это не предоставит никакого удовольствия, и вот этого я считаю это неправильно. Но пока другого нет. Я считаю это правильно. А в я вот нет 3, да, 3, я считаю это в принципе неправильно, я не хочу этим заниматься, я не буду. Думаю, я Но пока пока есть я это такой. Потому что мы хотим узнать его приоритеты по назначению начальника департамента. Ну, давайте завтра наверное, соберемся и сделаем по такому же способу. А Он вообще говорит, не пользуется. Я ну, не знаю. Может, он, сказал, дайву, что нет, нет, нет. он, он не успевает. Нет, я, с ним, так, помните, он сказал, я что, с ним лично что... не знакома. Ну, я его видела как раз в этом месте. Я, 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 я очевидно, веду... да, он, признав, что, он вообще не там ничего не знает. Но обещал вот, учиться, и учиться. Да, он уже есть. А, он, есть да. Он? да. Но это кто-то возможно. Я думаю, нам надо некую систему коммуникации, которая бы вообще была открыта и все. Да, Но и на крайний случай не стоит отказываться. Можно я? Да, да, могли узнали, да, да, чтобы, чтобы, чтобы мы могли узнать, действительно, кого он собирается назначать, каждый по своей связи. Ну не только на будущее вообще, чтобы мы могли да, ему. его. Надо ему его всегда послать и ему такое предложение сделать, что Пане міністре, дайте свої пропозиції і кандидатури, що ми тут всі разом розглянемо. Достойна ця людина сюди йти на керівництво або туди, і все буде нормально. То виходить, він когось там десь щось там робить, вирішує, а ми тут гадаємо, корожні так саме, і починаємо рубати. Конкретно. І щоб він зрозумів, що всі його призначення фільтрують власне, повинні тут в першу чергу подумав, кого він був, сюди зразу інформацію достойний, дали ми добро. Чи віддали? Все, і буде нормально все тоді. Асамблея повинна бути як фільтраційний орган по призначенню на всі керівні посадки. На даному етапі орган, який публікує. І буде такі нормально, І інформацію ми даємо. Повімаєте, що от така людина пропонується тут туди, і туди-ту. Буде ну, нормально. Так. Епець, так. А так виходить, що ми хочемо. Ми гадаємо, тут сидимо, а він там собі. Була собі? Та. А, Мені, що? А, а я то, а то, я то, його нав'язую вже. Можна і що? Друзі, в контексті цієї проблеми. Я ще раз усі звертаюся, ніки те пальцями. Будь ласка, індивідуально, не прийдіть до міністра. Велике прохання визначитись. Або ви входите до міністра індивідуально і не являєтесь членом асамблеї. Це означає, що ви нехтуєте да? загальною думкою, бо ваша особиста для вас важливіша, ніж загальна. Або якщо ви член асамблеї, то ви туди не ходите. Я перепрошую, це стає вже практикою, членів нашої асамблеї. І я пропоную всім да? присікати подобні двіження. Якщо комусь потрібно, якийсь навіть особисте не вирішити. Ви приходите на і кажете, сюди на асамблею. У мене є особисте питання. Мені не коректно озвучувати при всіх, я просив би там, мене підтримати в тому, що я там піду особисто. Чи ви можете там напевно записатися? Це формальна річ, яка проста. Якщо асамблея каже окей, да", чи я хочу особисто донести щось, окей, ми вас делегуємо, ви йдете. А оті от, от бігання з папочкою, ну вибачте, я теж не цей не бір, не буду там. Це робити, але це стало вже, стає традицією, я страшно цим занепокоєна. в нашій групі. Що? Кожен день ці прецеденти, Кожен день. Хлопці вам. Я сьогодні присікала і кажу, давайте будемо тип стосунків. Я розумію, але розумієте, якщо член асамблеї, він показує приклад, він дає приклад, так? Тоді не Ми або новий тип стосунків будуємо, або до сідання, до попроси. <меш> ну то, -то <кризисной> давайте так, давайте что, пардон, что вы что это уже стоит... Да, я не прописать в статуте, допустим, там, пару раз поймали и на третий раз до свидания. Ну, не, давайте, <плодов> я>, я, <не плодов> я>, я думаю, что <плодов> я> это можно, да, Так, это, это, это статуты я и не хочу делать Але давайте уже загадки правил, на вы Если вам будет назначен можно можно а сейчас, сейчас просто тему